Всем здравствуйте! Сегодня у нас на обзоре будут батареечки для GoPro. Это не оригинал, это смотри. Ну, по всяким отзывам и по интернету там везде лазил, читал. Эта фирма очень даже хорошая. Вот, UK смотри. For Hero 4. Ну что ж, посмотрим. Так, ну у нас сюда мини-кабелек. Угу. Батареечка раз, батареечка 2, батареечка 3. Док-станция для зарядочки. Так, больше ничего. Так, что это у нас? Угу. Вот такая вот мануфактурка. Подключил, заряд, зеленый, красный, зеленый. Фигня. Это что у нас? А это у нас вот что у них еще есть. Моноподы, рюкзаки, чехлы для камер GoPro, всякие вон еще такие, для наушников дрейвских, для iPhone, Apple Watch. Ну у них сколько всякого разного. На кепку, на эти. Довольно-таки интересно. Ну ладно, это потом. Значит, что у нас тут есть? Вот такая вот док-станция. Channel 1, 2, 3. И подключается, да, вот здесь вот сбоку. Что у нас тут? HG4, модель SG4. Угу. Ну и вот батареечки. Что такие маленькие? Так, батареечки у нас на 1290 миллиампер. Это побольше будет, чем оригинальный, как я знаю. Что тут значит происходит? Просто вот так вот берем, вставляем, да. Раз, два, и 3. Так, ладно, сейчас тогда соединим кабелек, посмотрим, как у нас все это работает. MacBook нам в помощь. Ой, извиняюсь. Ага, ну вот, Channel 1, раз, два, три, работает. Ставим. Раз. Два. И 3. Ну вот, сейчас они все красные. Ну а когда зарядятся, они будут зеленого цвета. Также язычки, чтобы было удобно доставать из камеры. Ну и все. Вот такая вот фирма смотри. Кому интересно, ссылочку оставлю под видео. Пока-пока.